У меня спрашивают дозировки мои, сколько я ем мухомора. Я поэтому запишу для вас такой полноценный ролик. Значит, я ем 2 ложки красного, и это не та дозировка, от которой вы будете уходить в мир иной, в общем, менять состояние сознания и так далее. Ничего страшного в этих 8-7 граммах нет. Это красный мухомор. Я сейчас при вас сделаю прием для того, чтобы вы не боялись постепенно приходить. Больших дозировок, никакого страха здесь нет.